Маленькие сказочки Мне тайны свои доверяют предметы Червилица, ложка и старый башмак История эти не суета Чтобы рассказать вам Ваших снах Волшебные зонтики вместе со мной Есть тайна особая На злыми их мурами Черные раскроют И будут пусты ваши сны Если же вы прекрасной душою И добротой полны Цветной зонтик над вами раскроем сказкой наполнится сны. Волшебную сказку для вас приготовлю. О силе, любви и добра. Прекрасную сказку про Кая и Герни. Итак, Это роза, как репей! А зайчонок страшный змей! А красавица-старуха, но с крючком четыре уха! Облетим весь шар с земной, поглядим на мир кривой! В данском прекрасном большом королевстве, где блюгер на башне играет, весело крырости бабушка герба и гарь. Рождество придет к нам скоро, но сойдет на год. все дома займешь. Завтра расчищать устанешь. Бабушка, а ты не знаешь, что снежинок белый стает, ветка в юг управляет шагерка. 一。 симпатичный, а за и не встречался вам такой. Вероятно, может но советую забыть про него наведите. Кай давно забыл тебя, на принцессе в 12 было вам не подробно. Помогите, умоляю, я должна увидеть Кая. Это Гера, пищета, но она не милая. Приняла вас принц брата Холодлю ты за окном, Гера, платьица, цену. Слуги, принесите ей. Да. еще и Коля. какого-то мальчишку. Ты совсем уже глупышка. Добрая девочка за мной. Покажи зверинец свой. no mm -hmm. в этом мире изо льда будешь вечно править ты средь безмолвной красоты. Ты надеюсь, я да? сделаю мне уютно среди льдов, все мне в мире безразлично, кроме льдинок мозаичных. Посмотри, какой кристалл, я давно такой искал. Развлекайся, отдыхай, это все навеки кай. Мне пора, должна спешить, чтоб весну остановить. Кай, зачем пришел ты в этот край? Есть кто-нибудь? Ответь скажи, когда так вместо людей вот круто тих и души, как можно жить в такой души. Идем со мной. Ну что с тобой? Такой холод, чужой. Оставь меня иди одна. Моя любовь мне не нужна.